Всем привет! Тут у меня насобиралась небольшая кучка Sony Ericsson Xperia X10. Это первый смартфон на андроиде от компании Sony Ericsson. Ну, как бы старенький, понятно, уже ему 10-го года выпуска. И все в разной степени неисправности эти телефоны. В основном битые дисплеи, оторванные разъемы или вообще не включаются. Не так давно мне приехало два вот таких более-менее живых, белый и черный. В общем, белый трещина на сенсоре, глючит сенсор, в общем, надо менять. И корпус убитый. Ну а так материнка живая, в принципе, как донор отличный. Есть черненький. Здесь он проблема не включается. Думаю, банально поменять местами платы, и будет один рабочий аппарат, более-менее. Черного неплохой корпус, в неплохом состоянии корпус. Я пытался его прошить, ничего не получалось у меня. Видать, проблема именно с процессором, еще с чем-то. В общем, пока сейчас разберу, попробую переставить платы, собрать с двух, грубо говоря, один нормальный. Вообще, я давно хотел Xperia 10, когда он вышел, это был флагманский. Давненько, конечно, он вышел. В 2010 году, вот, кстати, батарейка 10 год, 41 неделя. Это 8 лет телефона. По нынешним меркам он, конечно, уже слабенький. Современные игры вряд ли потянет. Одно слайд-шоу будет. Но к тому же есть куча старых игрушек, в которых я еще не играл. Да и думаю, получится восстановить, не вопрос. По поводу батареек этих BST-41, у меня их целая куча, на штук 15. Что проблем с батарейкой нету. К тому же он довольно просто разбирается. Это всего лишь надо открутить шурупы и на защелках корпус снять. Снять корпус. Это не современные клееные телефоны, когда даже батарея не съемная. Думаю, ничего сложного в этом нет. В общем, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. В общем, снимаю эти шурупики, дабы добраться до платы. Приходь до Палацу культури КПІ 10, 17 та 24 лютого та побач все на власні очі. Живий звук. Android здесь 2.3, одноядерный процессор на ГГц. Слабенький, конечно. Обычный китаец дешевый, то будет, наверное, на 4 раз 10 мощнее. Ну ничего, мне такой вот, хочу его сделать, походить с ним. Так, раскрутил корпус. И сейчас надо снять из защелочек. Начну от угла и пройдусь по корпусу. Сильно не надо. Угу, есть. Да.
Так. Есть, снял. Ну, плата на вид чистая, то есть в воде он не был как бы. Это радует. Сейчас сниму вот эти шлейфики, откину. У нас шлейф дисплея, сенсора и кнопок механических. Что радует в этом телефоне, что вот разъемы для сим-карты и флешки, они идут отдельной платой. Отдельной платой на шлейфе. То есть есть же такие варианты, можно повредить разъем, да? И в ремонте это очень просто. Просто сменил. Обычно, когда переходники вставляют на сим-карты, вырываются усики эти. Можно вырвать. Я вырывал, между прочим. Так. Также радует, что вот это гнездо под 3,5 мм наушники, оно съемное. Опять же, сломалось. Не надо ничего паять. Так, и у нас остался вот это шлейфик на кнопку включения. Сейчас подделим плату. Достанем. У нас есть. Вот она плата. Все чисто. Правда, вот батарейка. Это что на часы, на память. Ну, я не буду менять ее. Нафиг она надо. Камера также на шлейфику. На 8 мегапикселей, 8.1. Ладно, пока отложим плату, пусть лежит. У нас остался модуль дисплейный. И тут еще есть как бы воздушная прослойка между сенсором и дисплеем. То есть они не приклеены. Если ты разбил сенсор, покупаешь сенсор, дисплей легко снимается, разбирается. Ладно, это все я отложу. Берем черненький. Правда, крышка задняя мне не нравится, какая-то она легко снимается. Но я видел, продавался в неплохом состоянии крышка. Может, куплю, а может, с этих, с какого-нибудь сниму, где ловко. В общем, то же самое. Сейчас снимаем эти все болтики аккуратненько. Все на болтиках не клееное. Не надо тратиться на этот клей. Как он там, B7000. Или скотч. В общем, в ремонте телефон такой нормальный. Так, снял. Смотрим, индикатор влаги беленький. Это означает, что он еще не купался. Это тоже радует. Так, начинаю от угла. Нифига. В защелочках хорошо держится. Так, есть.
Нифига не хочет. Надо аккуратненько, там же шлейфы. Вредить неохота. Да, как раз там шлейфы. То можно модуль запороть. Так. Так, сюда положим. Отцепляем эти шлейфы. Так, и сейчас надо. Угу. Так, есть. Есть. Еще один шлейф. Кнопка включения. Ну и извлекаем саму плату. Вот она. Модуль камеры оставлю тот же, да? Поменяем модуль. Такс. Технологічні новини в студії містер Сані. Bloomberg повідомив, що Apple представить свій iPad у другій половині року. Дизайн буде трохи змінений, хоча розмір екрану залишиться Сам модуль прежнім с пластмасской 10,5 дюймів. должен быть в рабочем состоянии. Face ID і позбавлений кнопки Так, Home. одеваем нашу Поки плату. мовчить як риба, точніше як яблуко. Невідомо для яких хай-тек збочинців, але HDM Global випускає Nokia 3310. Наразі немає відповіді, чи можна нею горіхи колоти, як легендарною мобілою 2000 року, але головна фішка гаджету – підтримка 4G. А ще на борту OS YunOS від Alibaba. Інстаграм скоро перетвориться на повноцінний месенджер, бо в бета-версії клієнта на iOS вже з'явилася іконка відеодзвінка. А ще платформа додасть цікаву функцію – захист від копіювання вашого контенту. Вау! Тепер, якщо хтось зробить скріншот або запис вашого зображення, то Інстаграм повідомить вас про це неподобство. Хай так і буде. Да, не полностью вставил. Да. Такс. Вроде все защелкнул. Кинули. Так, защелкнем, хорошо. Есть, есть. Так, сейчас обратно закрутим и будем пробовать. Надеюсь, он заработает, это там нормальный сенсор. Ну как я проверял, вроде рабочий.
чуть-чуть потупливал. Vamos a hacerlo en una playa en Puerto Rico, hasta que las olas griten ay bendito, para que mi centro se quede contigo. Да. Последний болтик. Так, теперь нам надо сим-карточка. Возьму с Xperia 2. Кстати, батарея у них одинаковая. Так. Запуск. Вроде вибрация прошла. Ждем, может полно сейчас загрузится. Что-то нифига. Да. Может, шлейфинг до конца вставил. О, есть. Да. Кстати, тут еще пленочка заводская стоит, что не радует. Так, что-то подтупливает. Что, работает? Ну, сенсор работает. Все отлично. Так, на телефоне. Да, чуть-чуть подтупливает. Итак, в общем, немного поклацал его. В принципе, рабочий. Сенсор работает, дисплей целый. Все отлично. Вызов идет, сеть видит. В общем, сейчас проверим зарядку.
очень частая проблема этой модели — разъем зарядки. Так, есть. Все отлично, заряжается. Да уж. Вау, в общем, неплохо вышло. Вот задняя крышка мне не нравится. С какого бы снять, а? С этого черного. О, отлично. Просто отлично. Что, пойду дальше тестировать. Скачаю какую-нибудь прошивку на 4-м андроиде. Попробую прошить его для лучшей юзания.